Сотні людей зникають безвісті, переважно це діти та підлітки, а також молоді люди у віці від 25 до 35 років. Викрадену людину знайти непросто. На практиці ця процедура може затягтися надовго. Щоб збільшити шанси знайти людину. Правоохоронці радять заявляти у поліцію відразу, як ви стали свідками можливого викрадення. В ефірі проект прихована камера та я її ведучий Андрій Іванюк. Ми вирішили обіграти справжнє викрадення людини і чекали на свого героя. Чи дочекалися? Дивіться далі. Андрюха, давай, а надо, быстро. надо быстро. Смотри сикнул. Тихо ты! Тихо! Тихо, ша!

Погнали, погнали, погнали! Уезжаем, уезжаем! Дядь <плодисменты> Пока заведется машина, парень Жарти жартами, а ми вирішили зробити ситуацію реальнішою, тому й чекали відповідної реакції людей, що знайшли далі у випуску прихованої камери. А, точно, мы же этих людей, блин, короче, Бабочка, это дело сельвая, это значит включено, а? Отлично, счастья Подожди, подожди, пусть люди дают. Так, чтобы побольше людей было, я буду рассказывать по Пожалуйста, не реально подраться со мной, реально хочешь подраться со мной, да? Не надо. Пожалуйста. Да ты рот. Тихо, тихо, не ори, тихо, надо, не ори, не надо, ну тихо, покажи, не ори говорю. Тихо, заткни рот, ну я тебе сказал. Нога, но я не хочу. Закрой рот. Не хочу, от... отстань от меня. Да закрой рот, сказал. я вам... сказал <класс> тебе. Ну Пожалуйста, да я выйду, не хочу. Закрой рот. Не кричи, сказал Я тебе, не, не, не кричи, от меня. Да она не хочет выходить из машины, все нормально. Саша, ну пожалуйста, ну... Не, не надо никому милиции, девушка. Сейчас она выйдет и скажет, что все нормально. Сейчас, подожди, никто милиции не надо. Ну пожалуйста, ну... Я что тебя ты прошу, тебя ты, прошу ты, ну пожалуйста. Ты видишь, что люди? Тебе что-то натворило? Ну пожалуйста, ну дай я бы, но у не хочу. ничего. Ну, ну пожалуйста, вызывай. Ладно, ладно, девушка, выходи, выходи. Ви, в принципі, героя тих зйомок за цілий день випір. Не побачили? Не почули? Давайте будемо чесними перед собою. Неможливо не звернути увагу на автомобіль серед центральної вулиці міста, з якого доноситься дівочий крик. Та ми спростили вам задачу: факт насильства прямо перед вашими очима. Або, або. Да хватит, да не трогай меня! Да блин, да ну... Не... Да просто... Ты меня да Ну я тебе не изменяла, я ничего не делала! Он ко мне просто подошел, просто спросил, как у меня дела! Да? Просто спросил? Да! Отпусти, мне больно! Ты знаешь, что тебе больно? Мне больно, отпусти мою руку!

Иди сюда, я тебе сказал. Хочу. Ты пойдешь со мной, не хочу. Пошли! Ну, Лена! Ну я не пойду, говорю! Ты можешь меня послушать нормально? Да я тебя нормально слышу. Ты когда со мной начинаешь разговаривать, ты начинаешь. Ты можешь меня послушать нормально? Да успокойся, ну, пожалуйста. Пошли. Пошли, я тебе сказал. Нет. Тебя что на руках тебя забрать или что? Перший погляд з цього випуску, як мінімум, може здатися таке враження, що у нас з Леною погані відносини, але це не так. Це не так? Це не так, я сказав! Я тобі сказав, що це не так! Йди сюди! Ну, будь бажав, не хочу я! Я не хочу! Смерті ти не хочеш! Йди сюди, no. сюди сказав! Іди сюди, сказав тобі! Ти що? Какая милиция? Я сам разберусь. Я сам разберусь. Пожалуйста. Сейчас я сам разберусь. Пошли со мной, Надя. Ты видишь, ты врежь, мне люди хотят милицию вызывать. Не, не надо вызывать никакую полицию, мы уходим уже. Да мы не пошли. Мы ждали. Ждали и дочекались. И чем пейся Ну все. Я просто подошла и все. Успокойся, поняла? Успокойся! Подошел, просто спросил, как у меня дела? Не меня, ничего не ты, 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 ты. Успокойся, сказал бы. Я разберусь сам с ней. Правда. Я разберусь с ней нормально. Пожалуйста. Нет, нет. Я разберусь с ней, все нормально. Заслужила. Иди сюда. Пожалуйста, ну мне больно, ну не трогай я тебя просила. Ну пожалуйста. Ничего не понятно, отойди от дела. Непонятно? Да все нормально. Все, пройдет. Пошли со мной. Все, не, я не пойду с тобой, я тебе сказала, Дело, руки от меня. Девушка, идите туда, все, идите. Если не хотите, или же идите с ним. Тут кто прав. Давай. Помішіть ручкою туди, все, пожалуйста. Все, все, все. Это камера. Большое. Будьте обережними, адже в наступному випуску одним з героїв наших експериментів можете стати саме ви. З вами була прихована камера. Зустрінемось за тиждень.